Здравствуйте, малыши! Привет, ребята! Тетушка Сова приготовила для нас новую сказку. Я очень рад. А вы? Давайте спросим, как она называется. Название у сказки вот какое. Кто чихал в шкафу? Вы готовы смотреть и слушать? Да, готовы. Начинайте. Однажды утром медвежонок проснулся от того, что рядом с ним кто-то чихнул. Открыл глаза и осмотрел комнату. Странно, вокруг никого не было. «Это кто чихал?» – спросил медвежонок. «Это я», – сказали с книжного шкафа. «Кто я?» – удивился «Да я же, твой книжный шкаф». «Но ведь мебель не разговаривает». «Бывают случаи, когда и комод плясать начинает», — сказал шкаф и снова оглушительно чихнул. И тут будто ураган прошелся по комнате. С книжных полок слетела пыль и вихрем закружилась в воздухе. Несколько книжек подпрыгнули и упали на пол. Разбилась любимая статуэтка, белый котенок с бантиком. «Ой!» – испугался медвежонок. «Кажется, мой книжный шкаф серьезно заболел. Надо его срочно вылечить». Побежал на кухню, принес оттуда все, что необходимо для лечения простуды. Таблетки, микстуру и градусник. Какой смешной этот медвежонок. Неужели он не знает, что таблетки тут не помогут? Вот и шкаф сказал: «Извини, но все, что ты принес, мне не нужно». Расстроился медвежонок. «Что же делать? Давай я вызову врача». «Зачем кого-то вызывать?» – спросил шкаф. «Ведь вылечить меня можешь и ты». Когда узнал, что именно надо сделать, он с радостью принялся за работу. Сначала пошел в ванную, набрал воды в ведерко, потом нашел тряпку, которой мама-медведица производит влажную уборку, взял швабру, чтобы вымести осколки статуэтки, и, конечно же, не забыл про щетку для обметания пыли с книжек. Ох, непросто было малышу убираться самому без помощи взрослых. Но он очень жалел заболевший шкаф. Медвежонок тщательно вытер пыль со всех полок, со стола, из подоконника, аккуратно убрал книги на место, а потом подмел и вымыл пол. Через 2 часа лечение было закончено. «Тебе уже лучше?» – спросил «Я полностью здоров», — ответил шкаф. «Ты очень хороший доктор и сделал все как надо». Но медвежонок все-таки был обеспокоен. «Скажи, милый шкаф, ведь ты больше никогда не заболеешь, правда?» «А это от тебя зависит. Если ты будешь хотя бы через день вытирать пыль, а раз в неделю производить генеральную уборку, то, конечно, не заболею». Тетушка Сова, скажите, это, наверное, очень тяжело так часто убираться? Сначала, конечно, медвежонку было тяжело, но постепенно уборка вошла в привычку. И теперь доставляет огромное удовольствие видеть шкаф чистым и здоровым. Значит, и столы, и стулья тоже могут заболеть, если их не мыть? Конечно. Но ведь могут заболеть и люди, которые постоянно находятся в пыльном и грязном помещении. Я надеюсь, что вы, наши маленькие зрители, помогаете своим мамам и бабушкам во время уборки. Я помогаю, я ведь тоже молодец. Правда, тетушка Сова? Правда, не по слуху, ты молодец. А теперь давай попрощаемся с нашими маленькими зрителями. До свидания, девочки и мальчики. До новых встреч, ребята.